замена воздушного фильтра Fiat 500. С помощью шестигранника 4 мм откручиваем крепежный болт и снимаем воздуховод. С помощью головочки на 10 мм откручиваем воздушный короб. Далее приподнимаем заднюю часть воздушного короба, чтобы отсоединить сапун. Теперь ставим короб вертикально и откручиваем еще один шланг. Далее с помощью головочки на 7 мм откручиваем 6 болтов. И движением вверх снимаем крышку, под которой находится фильтр. Вместо старого фильтра устанавливаем новый и собираем все в обратном порядке. Закручиваем 6 болтов, подсоединяем и закручиваем шланг, ложим коробку и подключаем сапун. Прижимаем воздушный короб на посадочное место и прикручиваю 2 крепежных болта. Присоединяю назад воздуховод. Также не забываем подписаться на мой канал, у меня много интересного про Fiat 500. И шестигранником на 4 мм закручиваем крепежный болт.